Батыр Цичоев из села Верхние Очелуки отучился на юриста в колледже, получил повестку, прошел медкомиссию. И вот сегодня уже в полной военной экипировке готовится отправиться на место несения службы. Bizim barya повестки армии. Ханизам вот нас, малых поит босс армия, кому появин обязательно зерги. Давай, сука, ты ж поит, а еще да, хотелось, военный будет, что был арвал атты, сыгтать отсюда. Отдать долг родине и посвятить ровно год армейской службе захотел и Адам Тачиев из Али-Юрта. Новобранец уверен, служба в армии закаляет, делает ответственнее и дисциплинирование. Ну и, конечно, военный билет, без которого сегодня не трудоустроишься. Военный билет, А военный билет, дизель, децери, в огоре. Да, лахвиш хочешь огонь. Сейбезен будет, вот уже что. Пожелать отличной службы и сказать несколько напутственных слов в дорогу приехал и заместитель председателя правительства Ингушетии Магомед Евлоев. Также новобранцам он передал пожелания от имени главы республики Махмуда Али Калиматова. Ваш шиндалар да хашт бачда шатадакаш швар ваш шиндалар да хашт бачда сделать яздир до скяхта до водолж ба выше дейнон вы голгайдоли кош вы адатыш кош вы гусулдоли кош шел раши шиндалар ба хакимиш сани мудадулш шейси цудадиш. Также Магомед Евлоев, обращаясь к представителям воинской части, куда направляются наши призывники, напомнил, ингуши всегда славились своими воинскими качествами, отвагой и стремлением защитить интересы страны. Мы всегда были в первых рядах во всех военных конфликтах, всегда защищали свою страну. Ребята, я передал посыл главы республики Махмуда Али Шариповича Калиматова, который каждый раз относится к каждой отправке и просит всегда каждому бойцу передать о том, что ценности ингушского народа, ценности каждого ингуша, они на первом переднем плане, и то, что каждый из нас является частью Великой Российской Федерации. Поэтому просим вас относиться к нашим ребятам как к своим землякам, потому что мы все с одной великой страны. Собравшиеся отметили, новобранцы имеют уникальную возможность прославить свою малую родину своими нравственными качествами. Яркий пример того Ахмед Гулиев, который уже отслужил в армии. Приказом министра обороны России ему вручают медаль за воинскую доблесть второй степени. Рядовой Гулиев Ахмед Курешевич, поздравляем! Проводить ребят собрались родственники, знакомые и друзья новобранцев. Басрат Айнаева, к примеру, провожает своего внука. Новобранцы отбывают в Нижегородскую область, поселок Мулино. Служить они будут в танковой дивизии. Представители части или покупателей забирают сегодня 25 новобранцев. Полки разные, мотострелковые полки, танковые, разведбат, батальон связи, комендантская рота. Подразделений много. 25 человек забираем сегодня. Прощаясь с родственниками на год, призывники, тем не менее, заражают хорошим настроем. Да и там им скучать не придется. В течение первого месяца они будут проходить курс молодого бойца, а затем принесут присягу. Адам Мережков, Асхаб Белакиев, Новости 24.